Вас приветствую на своем канале. Новая работа — это будет пицца. Взяла полотно. Ткань берем любую, нижнюю, 53 на 43. Сделала фон из разных ненужных обрезков. Это у меня вуаль. Я слегка пригасила цветовую гамму. Из разной ткани повырезала овалы, кружочки в виде лепестков. И теперь я беру кружок, синенькую, и на канцелярский клей я просто приклеиваю. И сверху красненькую приклеиваю. Так будет проще стягать и не будет ничего разваливаться. И вот такие штучки я склеиваю. Мне их нужно заготовить много штук. Распределила по цветовой гамме и по размерам. Я вырезала вот такое туловище. Размещаю на полотне. Из мелких коричневых я их пускаю вот так. Ой, руки вклею и зацепила. Сюда у меня пойдут коричневый цвет. Вот так длинненькой стороной к туловищу пускаю. Примерно вот так. Эти пока оставлю. И сюда подкладываю другой цвет. Но здесь у меня будут, видите, вот эти самые маленькие. У меня есть вот такие веревочки, посмотрите, какая прелесть. Разные-разные цвета. Я их разрезала на нет. Я пустила кверху веревочки. И теперь я делаю, их располагаю так, чтобы когда я буду делать стежку, здесь я буду на машинке вышивать. Конечно, это будет все поправляться. Смотреть буду, как что выглядит. И вот так я заполняю хвостики. Но у меня будут, видите, разные цвета. Посмотрим, что получится. Разместила перья. Немножечко я ошиблась с ветками. Неправильно немножко вырезала. Как-то так размещу дерево. Пусть оно выходит у меня сбоку. Повырезала листики. Размещаю. Разные цвета. Сюда же я добавлю цветы, чтобы было более нарядно. Хотела добавить вот такие цветы, но они очень большие для такого плана. Поэтому я беру свою любимую гортензию, вот такую, и начинаю ее общипывать и размещаю цветы. Получилось довольно-таки аккуратное дерево. Вот эти большие цветы я кое-где их раскидаю. И у меня есть только два вот таких цветка. Я пластмасску отрезаю. И у меня из одного цветка получается 4. Я их размещаю. Конечно, их желательно прогладить, чтобы они лежали ровненько. И я купила веточку вот таких цветов, тоже добавляю. И они по цветовой гамме вроде бы одинаковые, но они разные. Здесь основа белая и контур синий. А здесь, видите, в основном синий. Добавляю желтые цветы. Это расположу прям на белый. Как-то у меня очень много цветов. Прям такая цветочная поляна у меня получилась. В этих цветах есть вот такие листья. И я слегка сделаю вот такие полосочки. И сейчас их распределю. Чтобы было более так насыщенно. У меня есть вот такие обрезки, совершенно не нужны. Я сейчас также их нарежу и добавлю как бы траву. Они будут у меня и тоненькие, и толстенькие полосочки. Ну вот, как-то так. Конечно, мне хотелось бы добавить немного красного в цветы.
вот просится, но опять будет у меня перебор. На этом я заканчиваю. И мне немножко не нравится вот этот цвет, он немножко теряется. Здесь основа светловатая, и вот это сиреневый как-то не так смотрится. Конечно, лучше сюда переместить, наверное, коричневый. Но я оставлю так. Хвост у меня просто лежит, не приклеенный. Я остановилась на этом варианте, и теперь клей-карандаш и беру, приклеиваю на основу, чтобы меньше было прикалывать булавок. Это представляете, сколько мне нужно прикалывать? Даже если я и приколю булавки, я знаю точно, что у меня ничего не сместится. Если отвалится в сторону цветок, ничего страшного. Ну а если хвост распадется, конечно, будет это некрасиво. И вот так я потихонечку все приклеиваю. Вместо клея можно воспользоваться и паутинкой. Теперь я накрываю фатином или органзой. Я отутюживаю через мокрую ткань, переставляя вот так утюг. Когда прошлась, тогда можно и вот так провести утюг. Вот я отутюжила, теперь мы можем скалывать булавками. Но нашла пайетки, и теперь я решила, ну попробую, кое-где добавить сюда пайеток для яркости. Пайетки добавлять не стала. Когда я сделаю стежку, я лучше их пришью с бисером вместе. Все равно мне нужно красиво отделывать хвост. Конечно, будет и машинная вышивка, и я добавлю бисер. Стежку делаем на свободно ходовой. Если кто не умеет, можно простыми строчками, полосочки, квадратики, какие-нибудь извилистые линии, менять направление, менять цвет ниток или в один тон все прошивать. Смотрите, насколько у вас фантазия есть и насколько вы умеете что-то делать. Цветы я не приклеивала, поэтому я каждый цветок фиксирую булавкой. Булавками фиксируйте свой рисунок, но также фиксируйте все по периметру. Еще раз пробегаемся глазками. Что-то мы сделали, что-то, может быть, забыли. Вот эти вот излишки мы отрезаем, но совсем в край, вровень. Не надо отрезать фатин, когда вы будете делать стежку. Он может быть немножко растягиваться, натягиваться. Вот этот вот фатин у меня в одну сторону тянется, а в другую нет. Мало ли, где-то что-то не хватит. Хотя бы 1 сантиметрик оставляйте верхнего слоя.
Вот и готов мой павлин. Обожаю павлинов. Это герб моего города Серпухова. Сама птица шикарная, но хвост у меня, конечно, получился не такой массивный, не такой добротный и не такой красивый. В процессе я же хотела сделать, пустить здесь бисер, пайетки, чтобы он был более яркий, красивый. Но я не знаю, что это у меня будет. Наволочка или, может быть, картина. В наволочку я не хочу перегружать пайетками и бисером. Как вы видели, что я прошивала на свободном ходу. Простая строчка, меланжевая нитка. Просто делала закругление, и получается у нас вот такая туловище красивое. Сюда пришила пайетку и бисерку. Вот такой у меня хохолок получился. Внизу завитушечки сделала. В цветы я добавила бусины. Ну, прошила, где белыми нитками. Фон у меня внизу сделан и зелеными, и белыми нитками. Цветы обводила, прошивала по контуру, делала прожилки. Ну, вот так и получилось. Небо также на свободном ходу, а здесь середина у меня пустая. В розовые цветы контур сделала зеленым, но серединку я сделала голубой. Бисер. Когда создаются такие работы, вообще, когда вы шьете, столько мыслей, столько проектов, еще найти бы время все это сотворить. И, знаете, лоскуток за лоскутом вы используете ненужные обрезки, и вы создаете такую красивую красоту. Кто не пробовал, обязательно попробуйте. А также заходите на мой канал, подписывайтесь, обязательно пишите комментарии, жмите на колокольчик и заглядывайте в гости на мой второй канал. С вами Валентина. Пока-пока, счастливо!